присущей душевной ширью, что часть на Париж отпущенных стров на лирику я растранжирю. Представьте, ходит красавица в зал, в меха и бусы наряженная. Я эту красавицу взял и сказал. Правильно я сказал? Или неправильно? Я товарищ из России, знаменит в своей стране я. Я видал девиц красивей, я видал девиц стройнее. Девушкам поэты любы, я жумен и голосист. Заговариваю зубы, только слушать согласись. Не поймать меня на дряни, на прохожей паре чувств. Я ж навек любовью ранен, еле-еле волочусь. Мне любовь не свадьбой мерить, Шутки, бросьте-ка, мне ж красавица не 20, 30 с хвостиком. Любовь не в том, чтобы кипеть крутей, не в том, что жгут углями, а в том, что встает за горами грудей над полосами-джунглями. Любить — это значит вглубь двора вбежать и до ночи грачей, блестя топором рубить дрова силой своею краючи. Любить — это с простынь бессонницы рваных срываться, ревнуя к Копернику, его, а не мужа Марии Ивановны, считая своим соперником. Нам любовь не рай да куще, нам любовь гудит про то, что опять в работу пущен сердце выстывший мотор. Вы к Москве порвали нить годы, расстояния. Как бы вам бы объяснить это состояние? На земле огней до неба, в синем небе звезд до черта. Если б я поэтом не был, я бы стал бы звездочетом. Подымает площадь шум, экипажи движутся. Я ж хожу, стишки пишу, записную книжицу. Мчат авто по улице, они свалят наземь. Понимают умницы, человек в экстазе. Сон видений и идей полон до крышки. Тут бы и у медведей выросли бы крылышки. И вот, с какой-то грошовой столовой, когда докипело это, из зева до звезд взвивается слово золоторожденной кометой. Распластан хвост небесам на треть. Блестит и горит оперенье его, чтоб двум влюбленным на звезды смотреть из ихней беседки сиреневой, чтоб подымать и вести и влечь, которые глазом ослабли, чтоб вражьи головы спиливать с плеч хвостатой сияющей саблей себя до последнего стука в груди. Как на свидание, простаивая, прислушиваюсь, любовь загудит, человеческая, простая. Ураган, огонь.